Народ, всем привет. Короче, появилась такая проблема на фенике FX45. Когда стоишь на месте, крутишь рулем, вот сильно невыносимо гудит ГУР. И поменял я жидкость ГУРа полной заменой, но ничего не помогло, все то же самое. Визуально посмотрел под капотом, особо никаких течей там нигде, ни в шлангах, ни ГУРа, нигде, ни в реке ничего не текло. И по моим предположениям я подумал, что скорее всего дело в насосе ГУР. Так, в принципе, не обязательно, что у вас там феник или что. Главное, если у вас на машине стоит гидроусилитель руля, не электро. Принцип в этих насосах у всех, в принципе, один и тот же. Там я уж дословно не буду все рассказывать. Так, сейчас я вам покажу, как его можно быстро починить без каких-либо затрат. Ну, прежде чем покупать какой-то контрактный, либо ушный, не знаю, на ваше усмотрение, либо новый. Ну, в принципе, снять его никаких там трудностей не возникло, я снял его быстро. Сейчас я его быстренько разберу и покажу, что надо сделать. Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. While we're so ashamed to be alive, break the chains and our freedom's ours to take. Так, забрал я его, и сейчас момент. В принципе, все ГУР, когда будете открывать крышку, можете постукивать, чем бы полегче. Главное, его не со всей дури вытягивайте. Так, вот у меня открыл. Бывает, что открываешь, когда некоторые насосы, резко дергаете вот эти вот. Сейчас я вам поближе покажу. Вот, лепестки, вот они вылетают, и потом будет тяжело их найти на свое место каждый. Так, что нам сейчас для этого надо будет? Берем тряпку какую-нибудь. Ну, можно обезжирителем, я уж не буду заморачиваться, в принципе, и так все протираем. Берем маркер, хороший маркер, и на каждом из вот этих вот лепестков отмечаем маркером. Вот один вышел. Чтобы их не перепутать. Так, дальше. Нам нужно будет что-нибудь острое. Вот, берем вот этот лепесток. Берем пинцет. Во всех ГУРах он, в принципе, одинаковый. Там, может, чуть не по конструкции могут отличаться, но смысл. Так, взяли лепесток. Здесь посмотреть, видна выработка. Если даже вот посадить ее на место, она ходит, но она вот обратно не идет на свое место, и надо придать какое-то усилие. Так вот. Так. Я не буду просто объяснять суть работы, в чем это стоит. Просто вот так вот делать, и все у вас будет работать. Выбираем лепесток. Где маркером отмечено, это у нас получается вверх.
можем его перевернуть и другой стороной. Ну, главное, чтобы надо поставить так, чтобы оно не стояло как раньше. Так, все поставили. Видите, он уже ходит полегче. И каждый из этих лопастей переворачиваем. Сейчас я это все переверну, пока поставлю на паузу. Так, перевернули и обратно. Вот он уже по-другому ходит. Так, третью. И обратно. Сейчас я все переверну. Так, перевернул я все лопасти. В принципе, тут... Так, суть такова, что когда вот они... У них появляется износ с одной стороны, вот эти вот лопасти могут застревать либо так, вот так. Когда все это дело крутится, видите, сейчас они начали вот сами выползать. Сейчас, конечно, прохладно немножко, масло затвердело. Вот видите, они сами ходят. А когда они изнашиваются, они остаются на одном месте. Из-за этого либо у вас перегревается насос ГУРа, далее у вас могут течь сольники, там, ну, все идет последовательно. Вот так я проделал на многих машинах, все мне это помогало. Так, сейчас все собираем обратно и надеюсь, что... Ну, я с 99% уверен, что вот этот гол у меня перестанет. Это, конечно, я не принуждаю никого так делать. Просто можете пойти найти другой насос ГУР, но бывают разные ситуации.